21 марта мы отмечаем Всемирный день поэзии. Скажи, пожалуйста, у тебя есть любимые поэты? Да, мне нравится Александр Сергеевич Пушкин. Ты не могла бы что-нибудь прочитать из него? Могу. Пожалуйста. Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил, безмолвно, безнадежно. То робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог любимый быть другим. Мама, очень-очень я тебя люблю. Так люблю, что ночью в темноте не сплю. Взглядываюсь в темень, зорьку тороплю. Я тебя все время, мамочка, люблю. Вот и зорька светит, вот уже рассвет. Никого на свете лучше мамы нет. Пушкин. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлении грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты, звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои. Без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Пушкин, узник. Сижу за решеткой в темнице сырой, скормленный в неволе орел молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задумал одно. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет, давай улетим. Мы вольные птицы, пора, брат, пора. Туда, где за тучи белеет гора, туда, где синеют морские края, туда, где гуляю лишь ветер да я. Потерялся. Убежал от мамы маленький сынок. Захотелось котику поиграть чуток. А теперь он плачет, мамочка, ау, потому что страшно одному ему. Ты любишь стихи? Да, я люблю стихи и даже свои сочиняю. Ты могла бы что-нибудь прочитать? Да. Пожалуйста. Мое стихотворение называется «Март». Месяц март на дворе, солнце греть начинает. Прилетели журавли, гнезда вить начинают. Снег блестит, как бы хрустальный, от весеннего тепла. Удивление не бывает ярче, чем наша весна. Все всегда он понимает, и надежен он вполне. И за плечи обнимает, если стало плохо мне. Точно знаю, он поможет, пусть хоть дождь, хоть снегопад, потому что Вовка тоже старший сын и старший брат. Ходим с Вовкой мы по кругу, и коляски в такт скрипят. У них два будущие друга, наши братья крепко спят. Михаил Юрьевич Лермонтов, отрывок из поэмы «Цирь». Старик, я слышал много раз, что ты меня от смерти спас. Зачем? Угрюм и одинок. Грозой оторванный листок. Я вырос в сумрачных стенах, душой дитя, судьбой монах. Я никому не мог сказать священных слов отец и мать. Конечно, ты хотел, старик, чтоб я в обители отвык от этих сладостных имен. Напрасно. Звук их был рожден со мной. Я видел у других отчизну, дом, друзей, родных. А у себя не находил не только милых душ, могил. Когда пустых, не тратя слез, в душе я клятву произнес. Хотя на миг, когда-нибудь, мою пылающую грудь прижать с тоской груди другой, хоть незнакомой, но родной. Увы, теперь мечтанья те погибли в полной красоте. И я, как жил в земле чужой, умру рабом и сиротой. Николай Гумилев. Сомнение. Вот я один, вечерний тихий час. Я буду думать лишь о вас, о вас. Возьмусь за книгу, но прочту она. И вновь душа пьяна и смятена. Я брошусь на скрипучую кровать. Подушка жжет. Нет, мне не спать, а ждать. И, крадучись, я подойду к окну. На дымный луг взгляну и на луну. Вон там, у клумб, вы мне сказали «да». О, это «да» со мною навсегда. И вдруг сознание бросит мне в ответ, что вас, покорный, не было и нет, что ваши «да», ваш трепет, у сосны ваш поцелуй, лишь блед весны и сны. Заметался пожар голубой,
Позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщины зелье падкий, разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златокарий омут, и чтобы прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежный, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил. Мне бы только касаться руки и волос твоих цветом в осень. Я б навеки пошел за тобой, хоть свои, хоть чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Я люблю тебя, жизнь, слышен окрик мой в сумраке маятном. Пролетает на вылет, срываясь частично на виск. Ударяясь о стены, он падает, падает, падает. Слышишь, жизнь, понимаешь меня? Я люблю тебя, жизнь! Ты жестокой бываешь, бываешь капризный и вредный. Пусть любовью тебя овивает простуженный бриз, ведь любовь размягчает сердца, богача, привередный. Пусть смягчит и твое, я кричу, я люблю тебя, жизнь! Ты не любишь меня, это мне уже, в общем, понятно. Для тебя мое слово навряд ли ценнее, чем мысль. Несмотря ни на что, повторю, и громко, и внятно. Ты не любишь меня? Ну и пусть. Я люблю тебя, жизнь!